Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на неделю 6 по 12 апреля 2020 года для стрельцов. Итак, карта на неделю. Дополнительная на отношения, на работу, на финансы. Удача недели. Проблема недели. Решаем проблему и совет. Мы сегодня не будем смотреть события, которые обычно смотрим, да, потому что все на карантине, у всех все примерно одинаково происходит. Сегодня посмотрим возможности выхода из кризиса и совет на неделю. И основная карта восьмерка бубновая для стрельцов говорит о том, что неделя будет что-то новое, очень удачное, успешное открывать. Это карта решения каких-то проблем, очень больших и сложных. Причем здесь решение происходит даже не столько от нас, не столько от нас оно зависит, сколько от помощи обстоятельств, высших сил, судьбы, других людей. То есть вот как-то неожиданно приходит помощь, причем очень быстро. Какой-то успех может быть, если, допустим, вы каким-то делом были заняты, вот можете успешно завершить. Если какой-то вопрос у вас был к себе, к людям, к ситуации, к жизни, да, вот вы можете найти на него ответ тоже на этой неделе. И также карта какого-то будущего, очень хорошего будущего, события, которое произойдет в ближайшем будущем. Для отношений дополнительная карта девятка бубновая говорит о том, что в отношениях могут закрываться какие-то вот важные вопросы. Вот, кстати, очень хорошо это вот с первой картой перекликается. У вас здесь что-то заканчивается, либо какая-то назрела ситуация, либо вы не можете договориться, либо не можете помириться, да, и вот здесь вот вопрос решается наконец-то. Кроме того, здесь, знаете, могут быть какие-то очень большие перемены у вас, вот между вами. Может быть, оканчивается какой-то важный период для вас. Ну, допустим, вы были просто в отношениях, теперь, допустим, хотите брак заключить. Или, допустим, были вы просто в отношениях, теперь ребенка хотите. Или еще какие-то могут быть перемены очень важные для вас. Кроме того, это еще и выход отношений на какой-то новый уровень совершенно. Как-то по-другому вы начинаете понимать друг друга лучше, глубже. А если были какие-то ошибки в поведении, да, может быть, допустим, кто-то грубо себя вел, или, может быть, еще какие-то там отрицательные эмоции себе позволял, да, то вот здесь вот есть возможность прекратить вот этот процесс и как-то вот договориться, начать по-другому жить. То есть, но здесь без перемен вот таких внутренних не обойтись. Все равно придется меняться, все равно придется по-другому себя проявлять в отношениях, да, для того, чтобы здесь все наладилось. То есть просто так здесь не будет. Нужно будет с какими-то привычками попрощаться. Для работы шестерка червовая выпадает. Карта говорит о том, что будет возможность какой-то либо новое дело какое-то начать, либо начать осуществлять свою давнюю мечту, да, вот вы, допустим, хотели чем-то заниматься раньше, вот есть возможность начать. Если у вас были какие-то трудности, сложности на работе, тоже может это все проходить, улучшаться. Также, знаете, вот может что-то такое произойти, что вы предчувствовали раньше. Вот именно на этой неделе будет уже ситуация завершена. Или наоборот, вы что-то на этой неделе начинаете, а результаты получите только позднее. Но, в принципе, карта очень хорошая, потому что если новый поворот, то все равно он только в лучшую сторону. И еще эта карта всегда связана с тем, что вы делали раньше. Вот если раньше вы заслужили себе, ну, как бы хорошее мнение о вас, то значит в работе у вас проблем не будет и в будущем тоже. В финансах выпадает девятка червовая. Карта говорит о том, что в финансах тоже перемены.
Может быть, причем очень быстро как-то все поменяться. Вы, допустим, совершенно не ждали, да, и вдруг происходит. Кроме того, здесь влияют какие-то люди новые. Может быть, допустим, перемена там начальства, перемена работы, может быть, новое предложение о работе, новое предложение, как зарабатывать, может быть, какие-то новые знакомства, да, дадут вам возможность как раз и что-то поменять в финансах своих, может быть, где-то учиться будете. Эта карта вообще вот полностью зависит от коммуникации, то есть от общения. То есть любые перемены в финансах, они у вас вот от общения напрямую зависят. Вам как раз нужно как можно больше общаться, знакомиться, узнавать новой информации. Да, вот это на этой неделе прям очень удачно это для вас. Поможет открыть какое-то новое направление. Проблема этой недели у стрельцов туз трефовый. Карта говорит о том, что вы или не можете как-то выйти из круга прошлых забот, ну, допустим, у вас были какие-то обязательства, ну, допустим, перед работодателем на работе, вот прошлый, да, а вам, допустим, новую работу предлагают, и вы не можете так быстро ее поменять. Или, допустим, у вас может быть какие-то соглашения есть там в своем деле, в бизнесе, допустим, да, и вы тоже не можете как-то их отменить. Или, допустим, у вас есть обязательства, которые вы должны выполнить, а у вас проблема с тем, чтобы вообще ну, каким-то образом довести это до конца. Ну, в общем, что-то здесь у нас с обязательствами происходит сложное. Ну и также вы можете беспокоиться о том, что не можете какое-то, ну, как бы слово свое сдержать. Также, может быть, вы хотели, допустим, сделать предложение, там, руки и сердца, да, и боитесь, что получите отрицательный ответ или еще что-то вот в этом роде, да, вот все, что касается взаимодействия с другими людьми, вот здесь может быть у вас проблема. И как решение проблемы король пиковый, карта говорит о том, что вы, в принципе, можете легко решить эту проблему, если привлечете человека, который вам поможет, какого-то специалиста, либо воспользуетесь советом чьим-то, каким-то мудрым советом, либо, может быть, привлечете человека, профессионала, либо свой профессиональный опыт как-то как бы улучшите, закрепите. Но в любом случае, эта карта говорит о том, что проблема вот эта с обязательствами, она может быть легко решена, но при взаимодействии с другими людьми, при содействии. А теперь удача в чем? Удача восьмерка червовая. Но здесь карта говорит о том, что у вас удача в творчестве, удача в отношениях. В общем, все, что касается чувств, все, что касается проявления каких-то своих творческих способностей, все, что касается вашей репутации, доброго имени, да, вот все эти темы, они будут очень удачны на неделе. Кроме того, если у вас все-таки есть желание, допустим, завести новые отношения, либо вывести их на новый уровень, в смысле сделать там предложение или еще что-то в этом роде, да, все, что с этим связано, все удачно будет. То есть не нужно этого бояться, нужно, как бы, если, допустим, ваше сердце вас ведет, да, то есть ваша интуиция вам подсказывает, нужно все это реализовывать. Для вас никаких проблем в этом не будет. Наоборот, только все на удачу. Ну и, конечно же, романтика. Допустим, в отношениях какие-то сложности, вы можете с помощью каких-то там романтического свидания, допустим, решить вопрос, или подарок сделать, или еще что-то такое. Также карта говорит о том, чтобы слушали себя, слушали свою интуицию, свое сердце в любых вопросах на этой неделе. Тогда вы не ошибетесь. И совет от карты король трефовый. Эта карта также говорит о том, что не нужно забывать и о разумных
ну, разумном подходе. То есть чувства чувствами, да, но нужно их обязательно проверять интеллектом, проверять разумом. Потому что вот действительно могут на этой неделе быть ситуации какие-то переменчивые или, может быть, неопределенные. Или, может быть, допустим, вы точно знаете, что этот человек или это дело вам нужно, но из-за того, что сейчас ситуация такая нестабильная, вы можете на какое-то время отказываться, либо вообще, может быть, от этого хотите отказаться. Так вот, карта говорит о том, что нужно просто переждать, либо просто взвесить все за и против. Да, если вы опираетесь на свой разум, то вы не можете здесь ошибиться. Кроме того, вот эта карта говорит о том, что нужно избегать обмана, то есть всегда говорить только правду своим близким, да, компаньонам и так далее, всем людям, с кем вы работаете. Также карта говорит о том, что нужно избегать конфликтов, особенно когда мы, допустим, думаем о своих интересах и забываем о интересах близких людей, либо людей, с кем мы работаем. И наоборот, бывает ситуация, когда мы забываем о себе, то есть обо всех подумали, а о себе забыли. Вот это нужно избегать, это неправильно будет. Нужно, чтобы выигрывали все. То есть вот такие решения нужно принимать на этой неделе. Кроме того, никакого насилия не должно быть ни в чем. Ни в словах, ни в делах, ни в чем абсолютно, потому что иначе это может, плохо закончиться. Тем более, что вот здесь такой настрой от карт идет, что все ситуации, они быстротечные, которые вас беспокоят, и нужно просто дать им возможность пройти, закончиться. То есть вы про свои интересы не забывайте, все обязательно реализуется, вы сможете получить то, чего вы хотите. Может быть, конечно же, не без усилий, но зато вы все равно исполните свое желание. И если есть какие-то сейчас там трудности, есть неопределенность, это все временно и очень быстро закончится. Друзья, желаю вам прекрасной недели, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, здоровья, до новых встреч!